Ну вот сейчас нахожусь в Германии. Ну, я вам скажу, тряпки ничего себе не купила. Только зашла в турецкий магазин и купила себе финики. Больше ничего. Ну и семечки, да. А так здесь очень трудно чего-то купить. Но мне не нравится, как немцы одеваются. Все по-простенькому, знаете. Нету такие красивые платья. Хотела себе посмотреть. Красивое платье, такое женственное, вы знаете. Но нету. Они так не ходят. Наверное, мне в Италию надо ехать. Ну, я когда поеду в Италию, я вас заберу с собой. Ну, вот здесь такая мода, знаете, лежер, маечки, труселя вот такие. Да, ничего такого. Джинсы, да. Ну, ничего такого особенного нету. Ну, вот майки такие. Ну, так, это так, ничего с трусами. Ну, ладно, посмотрим. Так, милые подписчики, сейчас я супчик заказала. Сейчас в Германии такой милый супчик. Смотрите. Ну вот ужас, ужас, какие краски здесь. Ну, качество тоже плохое. Ну, как можно такое спальный гарнитур, тоже некрасивый. Подушки какие-то ужасные. Вот это одеяло ужасное из Китая. Ну, как можно такое вообще покупать? Ужасное все. Нет, немцы живут немножко по-другому. Но это ужасное нижнее белье. Ну вообще, ну куда такое? Ну, такая бескусица. Это Германия. Такая красавчик спит. Ну вот это Германия. Вот так живут люди. Боже мой, в Швейцарии такое не увидишь.